Влюблённость – это лишь прекрасный вид, который созерцаем мы у края пропасти. Один лишь миг в желании своём приблизиться к нему нам гибелью грозит. Тогда уж лучше наслаждаться чувством, не приближаясь к образу душой. А вот любовь, она сравнима с садом, где два садовника с идеей одной сад вырастить на почве благодатной и наслаждаться этим садом. Но стоит одному все растоптать ногой, исчезнет сад, который вместе создавали.